Мы находимся в гостях у мастерицы, у Ольги Старостиной. Ольга, здравствуйте. Здравствуйте. Ну что, давайте покажем? Да, давайте. Угу. Я вот придумала Так. вот такое вот улучшение свитшота самого обычного. Я вообще думала, выкидывать этот свитшот или нет, но потом решила дать второй шанс. И у меня возникла такая идея сделать его в якутском стиле. Национальном стиле. Вообще в Пинтересте я видела совершенно другую идею, там в виде корсета было. Но я хотела что-то именно вот в национальном якутском стиле. Недавно же у нас проходил День якутского языка, еще вот этот был парад мастеров и так далее. Поэтому вот как-то все это меня вдохновило и решила так украсить. В первую очередь нужно вот сделать из бумаги вот выкройки, чтобы вообще определить масштаб, чтобы не сильно большой или не сильно узкий, да. И вот у нас получаются вот такие вот. А вообще само украшение как называется якутское? По-якутски называется илинкабихер. Это вот именно нагрудное такое украшение? Да, нагрудное украшение. Это девичья такая история, да? Да, да. Вообще в магазинах продаются специальные вот детали металлические, но для одежды это не совсем применимо, потому что там стирать и так далее. Очень сложно. Да, сложно будет. И я решила вот взять вот такой материал, он на трикотажной основе. Это современная ткань такая, да? Как бы как пайетки, да, что ли? Да, вот? пайеточная ткань. А вот это вот подклад, он такой трикотажный. И благодаря тому, что он не сыпется, вот края, вот сколько угодно режешь, и вот здесь он вообще не сыпется. Ой, какая хорошая ткань. В нашем случае не надо будет как-то вот так подгибать, подгибку делать. Это очень хорошо. Да, очень удобно. А машинка как возьмет вот эти металлические штучки? Это не совсем металлические, это как пластик. Нужно будет вот здесь все сначала по этим макетам разрезать, по лекалам. То есть нужно создать вначале выкройку, да, нашего украшения. И вот некоторые я уже подготовила, а вот этот у нас немножко, вот как видите, длинноват. Стал длинноват именно вот до, вот эта нижняя часть, как она называется? Пояс. Манжеты, да? Ну или манжеты, да? И вы ее подрежете. Подрезаем. Так, Ольга, хорошо. Вы шьете, вы швея? Ну, не прямо швея, ну вот на таком бытовом уровне могу что-то шить. Я вот решила то, что вот оптимальная ширина это вот где вот 4 вот этих вот, 4 квадратика, да? И вот я сейчас буду готовить вот эти тоже висюльки. То есть разделяете нашу как бы центральную часть украшения, ну, по 4 части будет каждая колонночка, да? Да. Как будто вот это вот металл. Вот у нас, вот видите, как красиво, да? И они будут, знаете, на солнышке как красиво играть. Кстати, да. И, в принципе, можно будет спокойно стирать одежду, маленьких детей к себе прижимать без опаски за их кожей, например, да? Ну, да, вот эти пайетки довольно-таки, ну, плотненько так, не болтаются, да? Интересно, вот современные ткани какие. И знаете, она же, вот смотрите-ка, она еще немножко вот тянется, да? Кстати, да, это тянется, и поэтому чуть-чуть вот она вот какая. Нам нужно будет обязательно потом эту паутинку сзади приклеить, прежде чем начинать сшивать. А так вообще в жизни вы педагог, да? Да, я педагог. По образованию я учитель английского языка, но я решила не идти в школу, в систему, а пошла в частную школу. Сначала устроилась в другую частную школу учителем, потом открыла свой филиал. Понятно. Там я тоже не совсем по английской части, по английскому языку, да, а там я преподаю подготовку к школе маленьких детей. Учу читать, писать, считать и так далее. Плюс еще есть у меня продленка там у меня в центре. Вот такая прекрасная миссия.
потому что сейчас родителям некогда, да? Да. Вот, детьми заниматься, актуально. а к школе надо ребенка подготовить. Сейчас классы очень сильно переполнены. Мгм. И немножко, даже не немножко, а вообще физически просто учитель не успевает научить всех 40 детей читать с нуля. По размерам будем отрезать. Вырезаем каждую детальку, да? Да. И паутинку нужно обязательно приклеить, потому что немножко ткань, мы сказали, она тянется. Да. Ну и для того, чтобы она как бы была такая более, ну, держала жесткость, Да. да, вот для этого. Ну, вообще здоровая идея, да, вот превратить как бы совершенно промышленное какое-то изделие, которое есть, ну, у каждого в гардеробе, и даже вот одной фирмы, допустим, вот, и вдруг украсить так, что ни у кого такой вещи уже и не будет. Да. И нужно будет, Еще что-то нужно, да? ну, в общем, прогладить. Мгм. Ну что ж, приглаживаем нашу детальку. Специальная ткань для проутюживания. Ой, почему-то она никуда не приклеилась. Может, еще раз попробовать? Посильнее. В общем, вся суть в том, что вот эта наша деталька, она должна приклеиться. В общем, апробация нашего способа, как расположить вот эти металлические штучки, нашей ткань металлизированную, на свитшот. Друзья дорогие, ну, так бывает, это ничего страшного. К сожалению, приклеить с помощью вот этой вот клеющейся Паутинки. да, паутинки у нас не получается. Видимо, все дело в качестве вот самой вот этой ткани. Мы пойдем по другому пути. Значит, просто будем закалывать иголочками, булавками. Да. Подстраховка, чтобы деталь лежала хорошо. Угу. Как Плотненько, надо, плотно и да, и ровненько. ровненько, да. Надеваем прямо вот так вот. Поближе лучше сделаю к себе. Мгм. Вот так вот. Ой, немножко не туда, ну ладно. Получилось, да, у вас? Сейчас мы посмотрим. Угу. Ну вот, немножко, видите, чуть-чуть опять гармошка все-таки. Подтягиваем, да? Угу. М. Может, надо было сначала сметать? Нет, да? Не поможет это? Не знаю, нет, наверное. Просто если бы это было просто полотно, Ага. было бы удобнее. Ага. Но поскольку это уже одежда готовая, да, она как бы где-то горловина уже закрытая, Да, вот, да, и да. из-за Мгм. этого вот немножко неудобства. Угу. А так, конечно, обычное просто полотно, квадратик, то, конечно, лучше будет лежать и шиться. Может, там строчку сделать такую более рыхлую? Попробуем. Угу. Она уже не собирает ее такой гармошкой. Ну вот у каждой ткани вот свои какие-то нюансы, и они приходят, конечно, с практикой, да? Ну да. Когда вот практически ты делаешь. Ну да, они вообще трикотажные. Трикотаж очень такой капризный, да. да. Материал капризный. А вот это, друзья мои хорошие, это трикотаж. Да. И тем более он еще вот усложнен тем, что на нем вот такая кольчуга.
Вот. Это красиво, конечно, но сшить очень сложно. Угу, ничего. Здесь так хорошо у нас село вот тут вот. Получилось нормально. Мгм. Вот, нормальненько. Так, и нижнюю часть. Так. Это лучше мы сделаем, знаете как? Уже вот по этой части, по нижней части. Вот так наденем прямо. И уже будет норм. Так, Ольга, вы мама, да, 3 деток. Старший у меня студент, во 2 курсе учится в Томске. Младшая в 9 классе учится, а младший ребенок в садике. Ух ты. Подготовительный. В общем, у вас У меня целый набор. да, разновозрастные, Да. и вы и играете, да, и уже у студента там совсем другие уже заботы, да? Мгм. Посмотрите-ка. Нет. Не идет? Ну, видите, как идет, но не очень это. Надо, видимо, шить не поверх вот этих пайеток, а между ними, где вот это вот просвет, чтобы сразу в ткани, потому что, видимо, она немножко это вводит в сторону, как бы скользит и вводит в сторону. Недаром всю одежду, в которой используется там бисер какой-то, пайетки, все это отшивается вручную. А мы тут решили раз и как бы вот с помощью машинки. Поэтому, мне кажется, нужно прошивать, ну вот правильно говорит Ольга, да? Вот по этим, между пайетками. Вот. Сейчас попробуем эту технологию. Так, смотрим. Нет, она все равно вот так, гармошка идет. Собирает гармошку, Вот да? видите, вот уже вот. Что он там делает? Не ложится как надо, да? Мгм. Ну вот ткань, видите, какая очень такая своеобразная. Надо было Хотя нет, нормально. нормально, да? Нормально? Ну, как будто нормально. Сейчас, подождите. Ну, вот мы сидим, ругаем эту ткань, а она, оказывается, ничего. Все-таки между швами шить намного лучше смотрится, чем вот так вот, прямо поверх них. Но все равно вот немножко ведет, конечно. Ну вот по линии Да. стыка вот этих пайеток. Мгм. Ну ладно, что поделаем? Так, попробуем кругляшок приделать. Кругляшок я предлагаю так делать, вот тоже по этим прошивать. Сначала центр найти, так, ну вот как-то так, да? Мгм. Так, ну Да, давайте я примерно вот так. Мгм. Так, а как мы потом будем? Вы хотите вот просто вот так, да? Мгм. Угу. О, нет. Сейчас, подождите. Так, мы решили все-таки вручную пришить, потому что Ну, на ткань машинке такая. как-то немножко Мгм. это, да? Трикотаж, он сам по себе очень обычный трикотаж, ведет себя достаточно, Непредсказуемо, да. вот, туда-сюда он ездит, а уж такая ткань, где у нас еще и пайетки, то есть это вдвойне сложно. Мгм. Ну ничего, сейчас ретроградный Меркурий,
Да, кстати, не Так закончился, что, да? да, ничего страшного, оно так должно быть. Вот, надо с оптимизмом смотреть на небеса. Вот. Мгм. А так идея, конечно, очень красивая. Вот, чтобы это болталось. Несмотря на трудности, все-таки вы справились с такой сложной задачей, потому что ткань действительно очень сложная. Да, немножко непредсказуемая такая ткань, все-таки трикотажная, но опытным путем мы убедились, что кому как удобнее, можно пришить. Главное, чтобы было красиво, да. Можно вручную шить, если кому так удобнее, или же, если машинка, то лучше оказывается вот между пластинами вот этими. Ну, по-моему, Получилось неплохо, да, мне неплохо, кажется. да. Друзья дорогие, оцените, пожалуйста, вот такой вот труд. Ну, действительно, очень красиво. И можно, вот эти вот у нас остались, поскольку не сыпется ткань, вот это вот ее плюс, оставили вот таким вот образом, но можно немножечко сверху еще подшить, да? Получится тогда здорово. Вот. Так что учитесь на, ну, скажем так, на нашем опыте, да, на опыте нашей героини Ольги. Вот. И можно создать действительно очень красивый, оригинальный свитшот, украшенный своими руками. Ну что, друзья, будем пробовать?